Наступним питанням, яке обговорювалося сьогодні на сесії, було питання про ситуацію з реорганізацією в медичних закладах міста. Всі знають, що відбувається розділення районної лікарні і міської лікарні. Тому за відповідю ми звернулися до Лазівського міського голови, який сказав наступне. Прослідня страничка комплексного просу по обслужуванню міського населення. медициной города. Вчера у нас работала комиссия из восьми человек из облздрава. Они просмотрели, они по своим критериям были во всех медичных закладах места и району. Я в 12 часов по нашей инициативе с Василием Алексеевичем, с Татьяной Валерьевной и с Аллой Анатольевной встретились с представителями, с трудовым коллективом районной поликлиники. Скажем, был абсолютно спокойный, конструктивный разговор. Люди, на, на наш взгляд, много информации от нас дополнительно подчеркнули. Какие моменты хотелось бы подчеркнуть? Первый. Нам задавали вопросы. Все до единого сотрудники поликлиники района будут трудоустроены. Если формат, который мы сегодня еще оставляем как бы до принятия решения, будет установлен, узводженный по окончанию работы комиссии. То есть о чем я говорю? Юридические, правовые вопросы все согласованы по такого там я имею в виду 5 миллионов, которые мы с вами передаем на стационарное обслуживание наших горожан в ЦРБ. И вопрос сегодня остается открытым один. Где мы будем обслуживать своих людей? Мы просим у руководителей района, и у Богдана Константиновича и у Игоря Евгеньевича, в связи с тем, что они вынуждены будут приводить в соответствие штатное расписание медкарсонала в районной поликлинике, дать нам часть здания районной поликлиники для обслуживания нашего, нашего населения. Вот так обратился и попросил вопрос, вопрос должен быть в конструктивной, спокойно, в спокойном режиме обсуждаться. В ближайшее время мы получим информацию по работе, по рекомендациям этой комиссии. Мы обязательно и средства массовой информации нашим горожанам его озвучим. Те вещи, которые мы уже как бы приняли для себя, в принципе, концептуально, жители, жители домиков маленьких, жители цыганского и вот этой части, южной части города, которая по, по расстоянию до поликлиники абсолютно одинаково к районной и городской, это 5,5 тысяч, мы уже готовимся принимать и обслуживать их в головой поликлинике. Еще раз, точку над «и», мы опять с вами порадуемся, каким образом мы будем действовать по решению комиссии. Последний момент. Мы действуем по трем принципам. Первое. Это направление в едином медичном просторе. Это направление о, об оптимизации ресурсов, кадровых, об оптимизации финансовых, бюджетных средств и технических ресурсов. И мы говорим исключительно о качестве медицинского обслуживания. Сегодня медицина города во главе с Оланидой просматривает, прорабатывает все возможные варианты не на йоту не снизить качество обслуживания городского населения, а наоборот его увеличить. Естественно, переходной период, реорганизация, которая требует определенных издержек, я имею в виду больше всего моральных. Но у нас хватает терпения, друг друга сегодня слышать и с районной администрацией принять взвешенное и конструктивное решение. Вопрос, Игорь Да. Вы, из вашего выступления так понял, что те здания, те кабинеты, в которых должны будут обслуживаться граждане центральной части города, еще четко не определены, правильно? Совершенно верно. То есть Совершенно есть верно. надежда все-таки, что ну, два месяца, вы понимаете, сейчас нужно уже переезжать практически начинать. А все да. же ремонты нужно делать, то есть оборудование, это все не так просто. То есть все-таки получится это сделать? Или у нас в на январе уже будут взрывы какие-то, когда люди придут в поликлинику и скажут, а вы здесь не обслуживаете свои городские, да? И они пойдут в поликлинику и начнется вот эта да. все. Сломя голову, мы с вами, подчеркиваю, ничего делать не будем. Но сегодня, если речь идет о том, что нужно на две трети сократить, на 2 трети, а 100 человек нужно сократить, то, естественно, должны освободиться и соответствующая площадь. К сожалению, пока мы с вами друг друга тут не понимаем. Мы говорим о том, что если вы нам дадите по стоякам половину хотя бы первого и второго этажа, по расчетам медиков это предостаточно для того, чтобы организовать профильное, профильное обслуживание. Касательно площади 4 или 5 кабинетов, которые нам спасибо огромное предоставила железнодорожная поликлиника. Опять прогнозы, что это будет гинекологическое отделение по обслуживанию наших женщин и, и рожениц. Вот, вот так.